Следующие также мухоморы. Это мухомор вонючий и мухомор весенний. Вонючий? Они очень похожи друг на друга. О, и вонючий, реально кстати. отличаются. На, позвонить. Так, ладно, может он дома. Алло! Алло! Здорово! Слушай, не желаешь за грибами сходить? Куда? За грибами? Конечно, давно собирался. Ну все, беги, я жду. Бегу! Цены в основном для южных регионов европейской части России. Сейчас она очень... За грибами же, точно. Ну чё, Готов? готов? Я готов. А мы не забудемся? Ты чё, я как навигатор. Для храбрости. Давай. Золотая осень наступила, собирать грибы идти пора. И с погодой тоже подфартило, средняя ни холод, ни жара. Стрелки на часах остановились, незаметно атакует мрак. Кажется, мы в чаще заблудились, выпить бы для храбрости коньяк. Разведем костер, не будет страшно, темнота хоть выколи глаза. Ночью по лесам ходить опасно, лишь бы не уснуть под треск костра. Разведем костер, не будет страшно, темнота хоть выколи глаза. Ночью по лесам ходить опасно, лишь бы не уснуть под треск костра. Словно мышки тихо мы сидели, сжав баллончик газовый в руках. Как назло промокли, задубели, вещи сохнут мы в одних трусах. До рассвета время длилась вечность, дрожь осталась в теле до сих пор. Мы бы потеряли человечность, если б нас не согревал костер. Развели костер, не будет страшно, темнота хоть выколи глаза. Ночью по лесам ходить опасно, лишь бы не уснуть под треск костра. Лишь бы не уснуть под треск костра. По лесу прогуляться, это в общем-то полезно. Чистый воздух, грибы,
ягоды не просто интересно, но надеяться не надо на смартфоны GPS. Если леший вас захочет, уведет в дремучий лес. Может сдохнуть батарейка, не поможет интернет, каждый может заблудиться. Вот вам маленький совет: в экстремальном положении полагайтесь на себя. Главное, чтоб были спички для надежного костра. Разведи костер, не будет страшно, темнота хоть выколи глаза. Ночью по лесам ходить опасно, лишь бы не уснуть под треск костра. Блять, я чуть не сдох нахуй.